Земля планета непростая. На ней насчитывается 111 королей, в том числе, разумеется, и негритянских, 7 тысяч географов, 900 тысяч дельцов, 7,5 миллионов пьяниц, 311 миллионов честолюбцев. Итого около 2 миллиардов взрослых. Чтобы дать вам понять, как велика Земля, скажу лишь, что пока не было изобретено электричество, на всех 6 ее континентах приходилось держать целую армию фонарщиков. 462 511 человек. Это было великолепное зрелище. Движения этой армии подчинялись точнейшему ритму, совсем как в балете. Первыми выступали фонарщики Новой Зеландии и Австралии. Засветив свои огни, они отправлялись спать. Вторыми фонарщики Китая. Исполнив свой танец, они тоже скрывались за кулисами. Затем наступал черед фонарщиков в России и в Индии, затем в Африке и в Европе, затем в Южной Америке, в Северной Америке. И никогда они не ошибались. Никто не выходил на сцену не вовремя. Это было блистательно. И только тому фонарщику, который зажигал свой единственный фонарь на Северном полюсе, да еще его собрату на Южном полюсе, только этим двоим жилось легко и беззаботно. Им приходилось заниматься своим делом всего 2 раза в год. Все отвалить и мудрый говорит: каждый костер когда-то догорит. Ветер залу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, раз ночь длинна, жгут едва-едва и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак. Этот чудак все сделает не так, и его костер взовьется до небес. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег. Он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало всем теплей. Еще не все решено, еще не все решено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня.